врачи рассказывают, в этой нынешней службе, в горожане делились не в повторении шока, среди жертв есть но в большинстве погибших это люди, которые просто не успели выбраться из домов и люди с не смогли быстро и я поток меня вынесло в окно, а жрак потом ха И осталось только вот человека.